Сегодня 135 лет уголовно-исполнительной системе в России. Сотрудников ГУФСИН по Коми более 5500 человек. Сводные подразделения ведомства на Стефановской площади Сыктывкара провели праздничный марш-парад, свидетелем которого стал Максим Васильев. Ни снег, ни дождь праздничному настроению не помеха. На импровизированном плацу лучшие подразделения республиканской уголовно-исправительной системы. Среди них женский сводный отряд, который стойко и даже с улыбкой переносит не на шутку разгулявшуюся метель наравне со всеми и награждает их тоже вместе с мужчинами. Российской Федерации. Сегодня в управлении Федеральной службы исполнения наказаний по Коми больше 5500 сотрудников. Именно им предстоит реформировать систему, говорил руководитель ведомства Александр Протопопов. Именно их заслуга в том, что ни массовых побегов, ни бунтов в исправительных учреждениях зафиксировано не было. Теперь главная задача – изменить экономический сектор. Например, вместо традиционной рубки леса перейти на его переработку. Теперь занимаемся в основном, будем говорить, распиловкой леса, то есть его глубокой переработкой. С этой целью у нас подписана программа с Республикой Коми, правопорядок, по которой мы новые технологии закупаем, новое оборудование и сейчас переориентируем весь производственный сектор на те подразделения, которые, будем говорить, занимаются именно другими видами производства. Главная ставка года для сотрудников ГУФСИН по Коми – развитие собственного швейного производства. Новое оборудование для исправительных учреждений на 14 миллионов ведомством уже закуплено. Построены новые цеха, такие как в Мигуньской женской зоне. Площадь цеха огромная, практически 900 квадратных метров. ГУФСИН нам обещает приобрести дополнительные еще машинки на 2 линии, и мы сможем трудоустроить в день под 350 осужденных. Чеканящий шаг марш-парад для сотрудников республиканского ГУФСИН – только первое торжественное мероприятие. Праздничные речи будут звучать всю оставшуюся неделю. Максим Васильев, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган, Сыктывкар.